Здесь была оплачена очень весомой, очень дорогоценную цену за тебя. Вы видите, мы можем говорить, мы можем рассматривать цены в понятиях денежных. Мы можем рассматривать цены в долларах, в купонах, в золотах или в серебрах. Но цена, которая была оплачена за тебя и за меня, она не рассматривается таким образом. Она неизмеримая. Мы не можем измерить эту цену золотом или деньгам. Вы видите, оно слишком высоко. Она выше всего этого. Это была цена человеческой жизни. И сын живого Бога пролил за тебя и за меня свою кровь, не чуть-чуть, не немножко, но он отдал свою жизнь полностью за тебя и за меня. Он умер. Он пожертвовал собой за тебя и за меня. И за всех людей абсолютно. Это уже остается нам и другим принять это дар, это пожертвование или нет. Поэтому ты не дешевый товар. Алло. Ты не дешевый товар, ты не дешевый человек. Ты не какой-то ты не как всех. Ты не как другие. Ты драгоценный в оках Господа. Он считал это возможным и нужным умереть за тебя. И он это сделал. Аминь. И не только за вас, которые здесь сегодня. Вы видите, если мы с вами будем осознать это, мы начнем по-другому относиться к тем людям, которые приходят в церковь. Потому что Иисус также умер за них. Иисус уже умер за всех в этом мире. Вы хотите, чтобы я вам сказал правду? Все неверующие в этом мире уже спасены. Все неверующие в этом мире уже искуплены. Все люди в этом мире уже за них уже оплачена цена. Вы видите, их проблема заключается в том, что они еще не приняли. Это искупление. Их проблема заключается в том, что они еще не приняли это спасение. Но есть некоторые, которые приняли это спасение, но потеряли его. Есть другие, которые приняли и пренебрегали его и вернулись в прежний образ жизни. Есть некоторые, которые действительно хотят оставаться в этом спасении, но которые просто дьявол не дал ход. Потому что у них не было достаточной заботы от людей. То есть Бог уже оплатил цену, эту высокую цену за всех. С другой стороны, если вы посмотрите Библию, скажите мне, пожалуйста, в каких обстоятельствах или в какой ситуации Библия нам говорит, ангелы и небо торжествуют. Когда, при каком условии и в какой остановке. Что происходит здесь на земле, который составляет ангелов и небо праздновать и устроить вечеринку. Вечерю и пир. Что? Это единственная ситуация.
Это единственная ситуация, где что-то происходит здесь на земле и составляет небо радоваться. Это когда один человек приходит к Богу, чтобы принять того, что Иисус уже совершил для него или для нее. Здесь для Бога это очень важно. И не просто очень важно, это самое важное. Спасение душ. Теперь это будет очень печально, если сегодня ангелы радуются об этом человеке. И через год небо уже не знает этого человека. Это будет очень печально. То есть, если человек плакался сегодня, и через год он уже живет, как он жил 10 лет тому назад. Он уже ушел от Бога. Это будет очень печально. Поэтому я хочу вам объяснить видение, которое Бог нам дает сейчас. Все, кто ходит в эту церковь, должен быть тружеником для Иисуса. Вы все должны работать. Если вы не готовы что-то делать для Бога, ни за что ходить. Вы только хотите принимать исцеление, освобождение и так далее. И не делать ничего для Бога, это эгоизм. Это то, что царство в мире. Это мы не приносим это к Богу, мы не приносим это в Царство Божие, мы не приносим это в церковь. Церковь все любят друг друга. А любовь говорит, чем я могу послужить, не чем они послужат мне. Что я могу пожертвовать, не что они жертвуют мне. Что я могу отдать, не то, что я могу принимать. Любовь говорит, я люблю его, я люблю Бога, и я пожертвую всем то, что у меня есть для него. Я люблю людей, и я пожертвую собой для них, себе для них. Но мирское понятие и мирский дух это то, что заставляет людей только смотреть на других, что я могу получить. Мы приходим к Богу только чтобы получить. Мы никогда не задумываемся о том, что мы должны что-то давать Богу. Это некорректно, это не практично, потому что Бог сотворил тебя, чтобы ты поклонялся Ему. И мы, как церковь, должны это делать, чтобы помочь каждому человеку поклоняться Богу, то есть реализовать цель Его призвания. Мы не созданы, чтобы помочь каждому человеку получить исцеление только, или облегчение. Мы должны помочь каждому человеку связываться с Богом, поклоняться Господу, служить Богу. Поэтому мы будем помогать вам служить Богу. Вы будете служить Богу во имя Иисуса. Каждый будет иметь служение. Каждый. Это будет условие быть членом в этой церкви. Если вы ничего не делаете для Бога, уходите. Нужно служить Богу чем-то. Нужно жертвовать свое время, энергию. И все то, что Бог положил в твоем сердце. У нас есть очень много служений в этой церкви. У нас есть служение домашних групп, у нас есть прославление, нам надо музыканты, у нас есть барабаны, это, как это называется? Ударная установка никто не играет, потому что никто не хочет себя посвятить делу. У нас есть орган, никто не играет. У нас есть большая сцена, никто, у нас так мало группы прославления, у нас есть танцевальная группа, у нас есть хор, у нас очень много вещей есть, там есть в объявлении, вы можете считать, какие служения в церкви. Вы можете найти себе время, это не трудно. Аминь. Но теперь то, что я сказал, на лидерском понедельник, я рассказал лидерам то видение, которое Бог только что не дал для нашей церкви. Это видение о том, чтобы
найти способ, как заботиться о каждом человеке, который приходит к нам в церковь. Вы видите, очень много приходят к нам в церковь, и столько же уходят. Но Бог заплатил уже за них цену. Бог уже оплатил, и Он уже отдал свою жизнь за каждого человека, кто приходит и кто уходит. Это просто наша с вами беда, что мы даем и уходить. Мы не окружаем их достаточно любовью и заботой, чтобы они себя чувствовали здесь как дома. И мы сказали, что у нас будет группа утверждения, и мы будем готовить наставников. То есть, поэтому как церковь, слушайте, пожалуйста, потому что все будут участвовать в этом. Все члены церкви. Я вам расскажу, что это, в чем это заключается. Когда люди каются, очень много людей выходят вперед. Мы будем готовить людей, это начинается в понедельник. Мы будем готовить людей, которые, как только что люди выходят вперед, если 200 человек из зала выходит, и каждый человек берет себе одного человека. Иди сюда, пожалуйста, брат. Знакомить себя с этим человеком и обращайся к ним с христианской любовью. Вы здесь? То есть не то, что 10 лидеров здесь стояли и здесь 100 человек. На одного лидера 10 человек. Как он сумеет что-то сделать с ними? Никак. Вы здесь? Многие приходят в церковь, они даже не знают никого. Они просто приходят, сидят, досидят до конца и уходят. Это не то, что церковь должна быть. Церковь должна быть, где люди общаются и огревают себя, или как это, теплотой любви. Мы должны общаться, мы должны греть себя. Мы кому-то холодно, кому-то плохо. Мы должны общаться. Мы должны быть на самом деле братьями и сестрами. Мы должны осознать это, что не только мою жену я должен знать в церковь. Не только свою подругу я должен знать в церкви. Не только свою маму я должен знать в церкви. Я должен быть себя дома и общаться со всеми другими. Есть у нас 2000 человек. Поэтому эти люди выходят, скажем, 100 человек или 200 человек. И люди, вы видите, когда люди выходят, мы просто сидим там в зале и мы уходим после собрания. Мы должны прийти к ним, познакомиться с ними. Меня зовут Sunday. Аллилуйя, как тебя зовут, брат? Кирилл. Кирилл, очень приятно. И мы это делаем весело, конечно. Кирилл. Мы попросили вас передать не депрессию, а помазание. Так что, если вы хотите кого-то заражать, заражайте не болезни, а радости. Здоровье заражайте. Алло. Кирилл, очень приятно. Ты знаешь, я буду твоим наставником. Что это значит? Наставник. Не бойся, не пугайся. То есть, дьявол тебя будет атаковать. И серьезно тебя будет атаковать. Ты не веришь, ты думаешь, ты еще радостный сейчас. Но дьявол не хочет, чтобы ты был с Богом. Дьявол не хочет, чтобы ты был спасен. Потому что если ты будешь спасен, он побежден в твоей жизни. Поэтому он тебя будет атаковать, чтобы ты ушел от Бога, чтобы ты ушел из церкви. Поэтому вот здесь у меня тема, 5 тем, которые я должен разбираться с тобой в течение месяца. Поэтому мы с тобой должны договориться, когда нам встретиться в течение недели. Может, завтра у тебя или у меня дома, или где-то на улице. Дай я тебе дам мой адрес и телефон. Дай мне также твой адрес и телефон. Чтобы мы просто знали друг друга. Мы будем звонить друг друга каждый день. Хорошо? И будем встречаться здесь. Я твой друг. Я твой брат во Христе. Мы искуплены одной кровью. И это одна кровь течет в тебе во мне сейчас. Ты мой брат, Господь. И вы уходите вместе из церкви, брат. Вы уходите вместе из церкви. Вы ждете его 15 минут до начала собрания, и вы приводите его. Аллилуйя. Ты опоздал на 5 минут. Почему? Троллейбус опоздал. Хорошо. Ничего. В следующий раз. Где мы встретимся в следующий раз.
То есть, я имею в виду, что это серьезно. Я имею в виду, что вы назирателем на своим братом. Бог тебя поставил, чтобы кого-то благословить. Многие уже ходят в церковь 10 месяцев или месяц, может быть, или 2 месяца, или 3 месяца. Они ни на кого не могут показать пальцы. Вот кого я уже привел к Богу. Вот мои плоды. У некоторых из вас нет никакой плоды. Никакого плода. Кто из вас знает, что если вы посеете семя, одно семя, да? Если это семя не принесет плоды, оно умрет там только. Кто из вас знает об этом? То же самое с вами, со мной. Если Бог тебя посадил, если Бог тебя спас, ты не приносишь никакой плоды. До того, как ты успеешь умереть, Бог сам говорит, что отрубим такое дерево. Даже до смерти он уже сразу отрубил, чтобы не занимать место. Видите, нам с вами надо приносить плоды. Это то, что поэтому Бог нас спас, чтобы Он мог через нас спасать других. То есть ты должен приносить плоды Богу. Поэтому Он тебя спас. Слава Богу. А то есть во имя Иисуса время пройти в свой дом, свое слово. Мы просим, Господь, чтобы ты проговорил нам сегодня. Используй мои уста, Господь, чтобы говорить твое нетленное слово. И чтобы это слово, Господь, изменило нас всех сегодня. Во имя Иисуса Христа, я вам сказал. Откройте, пожалуйста, книгу Исход. Это вторая книга Библии. Это после Бытия. Исход, 19 глава. Исход 19. 7 по 11 стихи. Буду читать только 10 и 11 стихи. Потому что время пожимается. И сказал Господь Моисею: пойди к народу и освети его. И сказал Господь Моисею: пойди к народу и освети его сегодня и завтра. Пусть вымоют одежды свои, чтобы быть готовыми к третьему дню. Ибо в третий день зайдет Господь пред глазами всего народа на гору Синай. Что-то здесь должно произойти. Вы видите, Библия говорит, что никто не может знать, никто не может видеть Бога, потому что Бог есть дух. Но if we study Шеловешец, if we study детей Израиловых, этот Бог Израиловых, Он вывел их из Египет. Он спас их. Показали многочисленные знамения в том, чтобы убедить фараона и детей Израиловых, что есть Бог на небе, который царствует здесь на земле. Он показал такие неоспоримые чудеса, которые убедили и фараону, и детей Израиловых, что да, Бог есть Бог. И он вывел их из Египта, и он делал такие чудеса на пустыне. И он назвал израильским народом своим народом. Аминь. Но все это время только один человек, Моисей, имел непосредственное отношение с Богом. Здесь. Теперь Библия нам говорит в Новом Завете, что общество Израиловых, общество израильтян, когда они были в пустыне, что это прообраз церкви пустыни. Вы здесь? Это Библия говорит, что все то, что было в Старом Завете, когда вы считаете Ветхого Завета, да? Это все то, что там, это прообраз того, что должно произойти в Новом Завете. Это прообраз того, что должно произойти с Божьим народом.
Takim się obrazom, jak Izraelitianie являлись Божьим народом в Старом Завете, это прообраз, это как бы иллюстрацию того, кто что будет со церковью. Мы сегодня есть Божий народ. Вот все то, что произошло с израильтянами, это прообраз того, то, что мы должны ожидать в Новом Завете в нашем поколении. И это все произошло с ними, чтобы для нас это может быть примером. Чтобы мы не повторяли их ошибки в отношении с Богом. Алло? Поэтому, после того, как Моисей уже встретился с Богом и разговаривал с ним, Бог принял какое-то необычайное, необыкновенное решение. Вы представляете себе, что это за решение? Бог принял решение посетить общество израильтян. Бог принял решение оставить небо и прийти к ним на собрание. Видите, если вы еще не понимаете, насколько это важно, допустим, давайте рассудим вместе с вами. Когда мы собираемся так, я думаю, я надеюсь, по крайней мере, я надеюсь, что вы не собираетесь только, чтобы посмотреть на Сандея, правильно? Вы не собираетесь только лишь, чтобы видеть друг друга, не так ли? Вы собираетесь, чтобы встретиться с кем? С Богом. Теперь, если бы Бога нет, если мы знаем заранее, я знал, вы знаете заранее, что его не будет, зачем нам сюда прийти? То есть, мы ожидаем Бога, мы ожидаем его действия, мы ожидаем его присутствия. Это Божье присутствие собирает нас. И ради этого мы собираемся. Потому что мы знаем, что он не уйдет, и никто не встретится с Богом, чтобы он остался таким же, как он был прежде. Никто, встретившись с Богом, не останется таким же, где изменится, что изменится в своей жизни. Поэтому мы жаждем его присутствия. Теперь, если это так, как же насчет от Матфея 18:20? Евангелие от Матфея 18:20. Там написано, там, где двое или трое собраны, там я посреди них. Да, во имя его. Там, где двое или трое собраны во имя мое, там я посреди них. То есть, вроде бы автоматически. Если 2-3 человека собираются во имя Господа Бога, то он посреди них. Так? Это правда. Но я бы вам сказал, что это правда до какой-то степени. Видите, это была правда, что Бог был с детьми Израилевыми там в пустыне. Но речь шла здесь о другом присутствии. Видите, есть Божье присутствие как общее. Но есть более то, что я бы назвал ощутимое Божье присутствие или Божье проявление. Дорогие мои, если Бог придет сюда, фактично, если Бог явится здесь, дорогие мои, мы, видите, что иногда мы прикасаемся к человеку, да, и он падает, да? Это всего лишь маленький Божий, который входит в этого человека, и он падает. Видите, если человек просто чуть-чуть славы Божьей падает на человека, и он падает. То если Бог там, даже, пускай он не придет сюда, пускай просто до облака сюда появится. Мы все упадем и заснем на месяц или на год. Уснем просто на год. В обморок упадем в течение года. Когда мы проснемся, мы бы подумали, что это только что вообще ничего не произошло. Мы бы подумали, что ничего не произошло. Серьезно. Я знал истории
I люди, которые будут учиться в нашей библейской школе, они будут учиться об этой женщине. Была одна женщина Божья, очень помазанная женщина Божья. Мы будем даже показывать видео об этой женщине. Не Катрин Кулман, другая женщина, она жила в прошлом веке. Она проповедовала, такое помазание было в жизни этой женщины, поразимое, потрясающее. И когда она проповедовала, она просто проповедовала и жестикулировала, и делала рука так. И в течение 3 дней Дух Святой зашел на нее так сильно, она так стояла, вот 3 дня. Весь город покаялся. Дорогой мой, когда Бог приходит, это вещь нашего ума и разума. И скептикам не будет места. Когда Бог приходит, все газеты, все телевидение, тогда не было телевидение, все газеты пришли, они сняли ее фотографии, да, есть. У меня есть дома сейчас эти газеты. В библейской школе мы будем учиться о ней. Видите, нам надо такая сила. Это то, что мы говорим, Бог пришел, и на 3-й день, потому что люди приходили смотреть на нее, и когда они приходили туда, они все падали на лицо и покаялись сразу. Без слов. Сразу покаялись. Без труда. Не надо, чтобы их убеждали. Это была женщина, которая знала Бога. И в 3-й день, когда она пришла в себе, она продолжала говорить с того же приложение, на которое она остановила, она продолжала, как будто ничего не произошло. А потом, когда она закончила свою проповедь, ее помощники пришли к ней. Что с вами произошло? Потому что это было как статут, как памятник получилось. А потом они пришли, что случилось? Она говорит, а что? Вы не помните, вы не уснули, вы не были где-то. Как это? Да? Ей принесли фотографии и так далее. Она думала, что она просто видела видение в духовном мире. Она думала, что это просто мгновение какое-то. Аллилуйя. Дорогие мои, есть что-то присутствие Божье. Нам надо такая сила, такое присутствие Бога. Поэтому что я стараюсь говорить вам? Есть разница между общим присутствием Божьим. Когда мы радуемся, когда мы исцеляемся, когда мы смеемся, когда мы спасаемся, и некоторые плачут. И проявление присутствия Божьего. Давайте посмотрим от Луки 5:17. От Луки 5:17. В один день, когда он учил, и сидели тут фарисеи и законоучители, пришедшие из всех мест Галилеи и Иудеи, и из Иерусалима, и сила Божья, в другом месте написано, и помазание Божье, и сила Божья, сила Господня являлась в исцелении больных. Когда он учил, Библия говорит, в один день, это не было каждый день так, вы здесь? Это в служении Иисуса. То есть вы знаете, что Иисус нес с собой присутствие Божье, когда он один на земле. Он нес присутствие Божье. Но это было нормальное присутствие Божье, но обыкновенное присутствие Божье. Но в этот день Бог зашел. Бог пришел просто. Это есть разница, братья. Бог просто пришел на это место, когда он учил. В один день, когда он учил, являлась сила Божья на исцеление. Когда он все еще учил. Видите, когда он все еще учил, сила Божья явилась на исцеление больных. Значит,
Jemu ujeni nada pamolisa za baneh. Ili voslaja truki. Uje pozna. Sila boje apredela ivo. Vidite, когда сила Божья приходит, нам не надо будет с вами стараться и молиться, приказывать, гонять дьявола. Не надо. Все это происходит автоматически. Когда Бог приходит, не надо умолять кого-то, чтобы он покаялся. Или чтобы он пришел к Богу, покаяние и так далее. Он сам начнет видеть, что он сам грешник. Он начнет трясется просто. Дорогие мои, Бог готовит нас как церковь к такому времени. Вы здесь? Я говорю, Бог готовит нас к Его пришествию. Бог готовит эту церковь. Бог готовит всех членов этой церкви к явлению Бога. Дорогой мой, когда Бог приходит, лучше тебя не играть в двойную игру вообще. И давайте посмотрим. Видите, я уже вам сказал, что все то, что происходит, все то, что произошло в Старом Завете, это для нас в учении, чтобы мы могли научиться от этого. Так? К Римлянам 15. Вы можете посмотреть. К Римлянам 15:4. К Римлянам 15:4. Давайте быстренько посмотрим. La Библия здесь говорит, а все, что написано, было прежде. Hello? Все то, что написано, было прежде. Оно на самом деле было. Hello? Поэтому, если вы помните то, что коммунисты сказали, что Библия, это евреи написали, придуманные истории. Библия говорит, что это не утопия. Это не придумки, какие-то гении или евреи. Библия говорит, что это было на самом деле. Поэтому, а все, что написано, было прежде. Написано нам наставление, чтобы мы терпением и утешением из Писаний сохраняли надежду. То есть, это все было написано для кого? Для нас. Назидание. Поэтому здесь, то, что здесь написано, это было написано для нас поучение, чтобы мы могли поучиться. Поэтому давайте посмотрим, что необходимо нам, как церковь, сделать, если мы ожидаем Бога. Если Бог собирается прийти к нам в церковь, и Он подошел ко мне, и Он сказал мне, Sunday, я собираюсь прийти в церковь, вам в церковь. Я собираюсь посетить вас. Что мне надо делать как человек, если мы уже видели такой пример в Старом Завете? Давайте посмотрим, что Он сказал Моисею. 19 глава, 10-11 стихи. И сказал Господь Моисею, пойди к народу и освети его сегодня и завтра. Пойди к народу и освети. Вы здесь? Пойти, что такое освящение? Очистить. Осветить значит очистить. Очистить от всех грехов. Очистить от всех. Это значит, пускай все приведет себя в порядок. Дорогие церковь, Бог придет, поэтому приведи свою жизнь в порядок. Бог придет, приведи свою жизнь в порядок. Евреям 12:14 говорит, следуйте миром со всеми людьми и святость, без которой, вы здесь, святость, без которой, вы здесь, святость, без которой никто не увидит Бога. Без святости никто не увидит Бога. Дорогой мой, смотри на меня. Святость, следуйте святость. Потому что без святости
Ніхто не увидить Бога. Ти можеш один в церковь, но без святость никто не увидит Бога. Ты можешь петь прославление, но без святость никто не увидит Бога. Ты можешь быть активным, ты можешь танцевать, ты можешь прыгать, ты можешь хлопать, но если ты не живешь свято, дорогой мой, ты не увидишь Бога. Почему? Потому что Матфея 5 глава говорит, блаженны чистым сердцем. Блаженны чистым сердцем. Не блаженны грязным сердцем. Не блаженны такие, еле-еле христиане. Не блаженны одна нога в церковь, одна нога в миру. Блаженны чистым сердцем. Ибо, слушайте меня, пожалуйста, ибо только они, чистым сердцем, только чистым сердцем увидят Бога. Блаженны, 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 чистым сердцем. Ибо только они увидят Бога. Поэтому Библия говорит, осветись, дорогой, очистись, дорогой, потому что без святости, несмотря на твое положение, ты можешь быть пастором, ты можешь быть учителем, но если ты обманываешь, если ты кого-то грабишь, если ты все живешь в мерзости, он говорит, в этот день он скажет, я не знаю вас, делающие беззаконие. Я хочу вам говорить сейчас как пастор, хорошо? Как пастор к своим братьям и сестрам. Видите, в этой церкви, особенно молодежь, слушайте, я знаю очень много вещей, которые вы не знаете. Потому что у меня есть Дух Святой, который есть учитель, у вас тоже есть, но ввиду моего положения как пастор, он мне лично говорит иногда. Я не говорю обычно, но время всегда приходит для этого. Видите, есть некоторые ребята здесь, и иногда, когда я говорю это некоторым лидерам, допустим, поговорить с кем-то, он говорит, не, я не верю, не, это не может. Но я знаю, что я говорю, когда я получаю информацию. Короче, есть некоторые здесь в нашей церкви, молодые парни, молодые девушки, которые приходят в церковь только чтобы встречаться. Встречаться. Есть некоторые люди, которые их место встречи только здесь в церкви. Библия говорит, мы все загрешили и лишены славы Божьей. Это значит, когда мы все были грешниками, поэтому мы даже не знали, что Бог есть. Почему? Потому что мы настолько лишены были славы Божьей, что не то, что Божье благословение, мы даже не знаем, мы насколько были далеки от Бога. Что даже малейшее понимание Бога у нас не было. Потому что тем больше мы грешим, тем больше мы удаляемся от Бога. Удаляемся. Ты лишишь себя Его присутствия, ты удаляешь себя от Его присутствия. Поэтому, когда ты приходишь к Богу тоже спасен, ты приблизился к Нему, ты живешь в Его доме, в Его присутствии, но когда ты грешишь, тем более ты грешишь, ты себя удаляешь потихонечку от Бога. Это значит, ты лишаешься славы чего? Божьей. Видишь, грех тебя погубит. Грех тебя вырвет от Бога. Грех тебя просто будет дальше толкать от Бога. Ты можешь говорить, что все идет хорошо, потому что Бог ждет, чтобы ты покаялся. Потому что время придет, которое не просто все не будет идти хорошо. Ты начнешь плакать, ты начнешь искать Его. Почему Бог не отвечает на мои молитвы? Он говорит, помнишь, что ты делаешь против слова? Аминь. Поэтому это ради тебя, ради меня. Если ты бизнесмен, не граби людей своего, партнера.
Зачем тебя грабить? Бог без грабежи тебя благословит. Не обманывай людей так. Ты говоришь, что ты крутой. Ты не крутой какой. Ты грешник. Живи честно. Бойся Бога. Аллилуйя. Молодежь, я обращаюсь к вам. Библия обратился к Тимофею. И Павел обратился к Тимофею и говорит, что юношеские похоти. От юношеских похоти что делать? Убегать. Убежи. Если ты видишь, что какая-то ты еще не готов, если ты уже готов, конечно, если Бог уже тебя открыл, конечно, ты можешь пойти и объявлять помолвку. Но если Бог тебе ничего не говорил, и ты видишь какой-то парень вокруг тебя, Библия не говорит, убеждай. Алло? Библия не говорит, убеждай его, успокаивай его. Убеждай! И тоже парни, если какая-то девушка валяется против, убивается против вас, вы видите, алло, я вам скажу тайну какую-то. Некоторые люди приходят в эту церковь, чтобы искать себя девушек. Вы это знаете? Ты можешь попасть в ловушку. Лучше ждать, чтобы Бог тебе сказал. Жди, Бог ли мне сказал об этом человеке или нет? Или это моя плод? Не слушай за плод. Делай противоположно тому, что плод тебе говорит. Один парень подошел ко мне, он говорит, здравствуйте, я вас давно видел по телевизору. Ну что, когда ты пришел? Первый раз. Слава Богу. Пускай Господь тебя благословляет. Ну что, у меня какая-то проблема привела. Какая проблема? Я ищу девушку, кого я могу в вашей церкви. Я знаю, что у вас девушки в церкви есть более порядочные такие. Дайте мне, кого вы можете порекомендовать. Я говорю, видите, если бы я был хулиганом, я бы его... Но я говорю, хорошо. Ищи девушку, да? А в миру ты не нашел? Говоришь, что там очень все такие грязные, там плохие. Такие. А почему ты знаешь, что? Я знаю, что здесь более боятся Бога порядочные. Ну что? Да, может быть, я себе какую-то найду. Хорошо. Я говорю, хорошо, Бог тебе даст. Потому что Библия говорит, что нехорошо быть одному, поэтому ходи к Богу, служи Богу, и Бог тебе даст. Он походит 3 раза и исчез. Потому что он отел просто чтобы гулять девушки и либо жениться, либо просто гулять. Видите, мы здесь не гуляем, мы не за это пришли. Видите, Библия говорит, что церковь – это общество отделенных людей. Мы отделены от этого мира. Вы здесь? Бог нас поэтому отделил и осветил нас и омыл нас своей драгоценной кровью, чтобы мы не были похожи на мир. Давайте посмотрим 1 Коринфянам 6. Так, с 9 стиха. Или не знаете, алло? Или не знаете, что неправедные Царство Божье не наследуют, даже если ты ходишь в церковь. Вы видите, также есть некоторые в этой церкви, которые уже были освобождены от этого дела. Но они еще тайны где-то, они уже независимы, слава Богу. Но они еще потихонечку. То есть это уже независимость, но это уже плод требует. Они сплотятся, обращаются. Вы здесь? Библия говорит, что никакой неправедный не войдет в Царство Божие. Говорит, что мне румки хватит, я не буду. Слава Богу, что ты не будешь зависимый Божий. Это ради тебя. Но думай о церкви. Потому что Бог говорит, я святи, я приду, я посвящу церковь. Есть некоторые наркоманы тоже. Они уже освобождены, они уже независимы. Но ради удовольствия, это плод, они еще идут колятся. Бог говорит, покайся. Покайся.
Потому что Бог придет. И когда Он начнет потрясти, ты себя не узнаешь. Серьезно. Библия говорит, какой бы ты ни был, видите, слава Богу, что он не лицеприятен. Или не знаете, что неправедные Царство Божие не наследуют. Не обманывайтесь. Ни блудники, ни идолослужители, ни прелюбодеи. Блудники, вы знаете, что это такое? Это люди, которые уже женаты или замужем и встречаются с любовником. Библия говорит, что ни блудники Царство Божие не наследуют. Это уже не я виноват. Перестань быть блудником. Все будет нормально. Мы встретимся там. Так, что еще там? Я говорю, что это еще до Бога еще, это было. Я не мог порвать с ним отношения, он обижается. Позови милицию, брат, сестра. Пускай его соберут. И самое главное, покаяться. Признайся своему мужу или кому тебя там. Не идолослужители. Идолослужители – это люди, которые что-то превозносят вещи Бога в их жизни. То есть у тебя что-то в жизни, которое ты ценишь больше Бога. То есть что-то в твоей жизни важнее Бога. Библия говорит, даже такие люди Царство Божие не наследуют, к сожалению. Бог должен занимать первое место в нашей жизни. Он говорит, помимо меня, не образуете и не имеете никакого кумира. Бог на первом месте, он говорит, единственная проповедь, любовь. Любите Бога и соседа. Не обманывайтесь, ни блудники, ни идолослужители, ни прелюбодеи. Прелюбодеи, я уже сказал, это мальчики или мужчины, или женщины, или девушки, которые не замужем официально, не женаты, но они живут друг другом. Бог говорит, это грех. Это прелюбовное деяние, это прелюбодеяние. Поэтому, если ты не расписаны, или вы не увенчались, прибегай к Богу, или позвони мне в офис, нам надо с тобой поговорить. Если ты живешь человеком не расписанным, тебе надо получить либо распис, либо Божье благословение. Это считается как прелюбодеяние, прелюбовное деяние. Не Малаки, я не знаю, что это такое. Я ношу себе муж и голову. Не мужеложники, не воры. Воры, это все знают, что это такое. Правда? Это значит, тоже не украл своего родного завода. Или своего родного магазина. Нельзя. Это мирской путь. Ну, уже спасены. Hello. Я понимаю. Вам не очень-то весело, да? Ничего. Это слово Божье. Что поделаешь? Я ищу, чтобы вы наследовали Царство Божие. Я вижу красные листья полные залы, да? Я не буду смотреть. Покраснели все. Короче, воры тоже не наследуют, короче. И лихоимцы. И пьяницы не наследуют Царство Божие. Даже злоречивые не наследуют Царство Божие. Ни злоречивые, ни хищники Царство Божие не наследуют. Мы пришли, чтобы себя друг другу говорить правду. Очисти свой язык, брат. Или сестра. Бывает, что даже некоторые сестры бывают злоречивые. Спроси у Иисуса, чтобы он очистил свою речь. Не хищники, не наследуют Царство Божие. Вы видите, если вы собираетесь другим помочь, других спасать, вам надо сначала быть, освобождены. Амин. Библия говорит, давайте откроем еще раз это место.
исход 19, 10-11. Исход 19, 10-11. И сказал Господь Моисею: пойди к народу и освети его сегодня и завтра. Пусть вымоют одежды свои, чтобы быть готовыми к третьему дню. Ибо в третий день зайдет Господь перед глазами всего народа. Заметьте себе, вы ли задаете себе такой вопрос, когда я сначала прочитаю это место, я себе задал такой вопрос. Почему именно освети? Почему именно святость? Почему он не сказал им устройте прославление, допустим? Почему он не сказал им молитесь, допустим? Почему он им не говорит что-то другое делать? Молиться или пойте или что-то другое делайте. Но он говорит, осветитесь. Потому что ты можешь все это делать, все остальное делать. Ты можешь молиться и попасть в ад. Ты можешь петь и попасть в ад. Но если ты будешь жить чистую жизнь, если ты будешь жить непорочную жизнь, Библия говорит, что чистым сердцем Бога узрят. Аминь. Вы должны принять ваше решение быть человеком, который будет Богу угождать. Люди, которые будут жить по духу и которые будут отвергать de la плоти. Давайте станем. Давайте скажем Господу, что Господь освети меня, я хочу быть освященным, освети меня душою, освети меня телом, освети мои мысли, освети мой разум, освети меня всякие грязные мысли, потому что неправедные не обманывайте Царство Божие не наследуют.